Светлые, но холодные осенние дни приносили с собой нежное напоминание о том, что одиночество – это не только отсутствие людей вокруг, но и отсутствие тепла в сердце. Одинокий мужчина, живущий в небольшой квартире с потрескавшимися стенами, часто заглядывал в окно, наблюдая за жизнью, которая бурлила за пределами его изолированного мира. В тот день он решил изменить свою жизнь. Пройдя мимо уютного приюта для животных, он остановился, привлеченный веселым лаем и запахом свежего корма. Внутри его встретила дружелюбная волонтерка, которая с теплом рассказала о каждом из подопечных. Среди них выделялась одна собака, небольшая, с лохматыми ушами и большими, полными надежды глазами. Она сидела в углу, как будто ожидая кого-то, кто бы забрал ее с собой. Мужчина почувствовал, как его сердце забилось быстрее. Он медленно подошел к клетке и наклонился, чтобы заглянуть в глаза этой маленькой души, которая, казалось, могла прочитать его мысли. В тот момент, когда их взгляды встретились, он ощутил, как одиночество растворилось, уступив место чему-то большему. Надежде. Он вспомнил, как в детстве у него была собака, которая всегда ждала его с радостью. Воспоминания о ее веселых прыжках и преданной любви вызвали в нем смутное желание вернуть те счастливые времена. Мужчина спросил волонтерку о собачке, и она, улыбнувшись, начала рассказывать, как именно ее звали и каким чудесным компаньоном она может стать. С каждым словом его решимость крепла. Он понимал, что этот шаг может стать началом новой жизни, где в его доме снова будет тепло и смех. Взяв собаку на руки, он почувствовал, как что-то внутри него изменилось. Это было не просто решение, это было возвращение к жизни, которую он давно потерял. Он вышел из приюта, чувствуя, что теперь у него есть не только новый друг, но и надежда на будущее. На улице ветер развевал опавшие листья, а в сердце мужчины раздавался тихий, но уверенный стук. Он больше не один. Первый вечер в квартире напоминал тихую симфонию, где каждая нота звучала по-новому. Мужчина, присев на старый диван с потертыми подушками, ощутил, как рядом у его ног уютно устроилась собака. Она выглядела так, будто впервые попала в дом, полный света и тепла, хотя на самом деле все вокруг было знакомо лишь по картинкам из памяти. В воздухе витал легкий запах свежей пищи, который мужчина приготовил, стараясь сделать все как можно лучше. Собака, с любопытством поворачивая голову, следила за каждым его движением, словно изучая своего нового хозяина. В этот момент между ними возникло нечто большее, чем просто связь. Это была зарождающаяся дружба. Мужчина улыбнулся, когда собака, словно почувствовав его настроение, вытянула голову и осторожно коснулась его руки. В ее глазах читалось любопытство, а в его нежность и осторожная надежда. Он вспомнил, как в детстве его собственная собака всегда радовалась его возвращению. Теперь, спустя годы одиночества, он вновь ощутил, как тепло заполняет пространство, где когда-то царила тишина. Из окна падал мягкий свет заходящего солнца, создавая уютные тени. Мужчина встал, чтобы налить себе чашку чая. Собака, следуя за ним, словно искала возможность стать частью его мира. Он подмигнул ей, и в этот миг что-то внутри него расцвело. Это было ощущение, что их жизни теперь переплетены. Вскоре он заметил, как собака слегка дрожит от волнения и, наклонившись, погладил ее по голове. Ее шерсть была мягкой и теплой, как домашний плед, что создавало иллюзию защищенности. Однако, несмотря на эту идиллию, в глубине души мужчины проскальзывали сомнения. Как изменится его жизнь с новым компаньоном? Будет ли он способен дать ей все, что она заслуживает? Эти мысли постепенно окутывали его, но он не спешил их прогонять. В этот вечер все было новым, и каждый шорох, каждое движение собаки словно обещали, что завтра станет лучше. На этом фоне одиночество постепенно теряло свою силу, а на его месте зарождалось нечто большее – обещание новой жизни, наполненной смехом и преданностью. Время шло, и новый распорядок жизни мужчины обретал четкие очертания. Каждый день начинался с легкого щелчка будильника, за которым следовали звуки, ранее кажущиеся ему далекими. Тихий шорох шерсти, когда собака подтягивалась, и мелодичный лай, будто приветствовавший
новый день. Завтраки теперь превращались в ритуалы, где на столе всегда находилось место для 2 тарелок. Одна для него, другая для его нового друга. Собака, с нетерпением ожидая, пока он нарежет ее любимый корм, виляла хвостом, как будто был бы это не просто завтрак, а настоящий праздник. Мужчина быстро освоил искусство делегирования, рутины. Прогулки с собакой стали его любимым временем. Каждый шаг по утреннему парку раскрыл ему мир, который он долго игнорировал. Теплый ветер шевелил листья, и собака, весело скача по тропинкам, знакомила его с новыми запахами, в которых смешивались ароматы свежескошенной травы и цветущих деревьев. Он обнаружил, что общение с другими владельцами собак стало не только возможностью обсудить повадки их питомцев, но и признаком новой социальной жизни, о которой он давно мечтал. Вечерами, когда небо окутывало город мягким покрывалом ночи, они вместе устраивались на диване, а мужчина, поглаживая собаку, вспоминал, как это было. Когда-то давно, когда он не чувствовал себя изолированным от мира. Теперь в его доме раздавались звуки, оживлявшие стены, тем самым создавая уют, о котором он даже не подозревал, что скучает. Собака, уютно устроившись рядом, иногда вздыхала, и в ее дыхании он слышал нечто большее, чем просто кошачьи сны. Это была любовь, которая постепенно наполняла его жизнь. И все же в глубине души проскальзывали мысли о том, как это все может измениться. Мужчина, погружаясь в ритм нового распорядка, не мог избавиться от чувства, что его маленькое счастье – это хрупкая вещь, которая может исчезнуть так же быстро, как появилась. Но несмотря на эти страхи, он продолжал жить и дарить заботу. Ведь каждый день с собакой напоминал ему о том, что жизнь полна неожиданностей. И, возможно, завтра принесет еще больше радости. Каждое утро начиналось с радостного виляния хвостом и веселого лая, который заполнял его дом звуками, ранее казавшимися далекими и несбыточными. Мужчина, потирая глаза, вставал с постели и сразу же ощущал, как собака, будто бы зная его распорядок, уже готова к новому дню. Утренние ритуалы обретали особый смысл. Он наливал себе кофе, а собака, настойчиво подбегая к миске, словно пыталась объяснить, что время завтрака самое важное в мире. Когда он нарезал ее любимый корм, ее глаза сверкали от счастья, а нос пытался угадать, чем же его владелец ее порадует сегодня. Вечерами, когда город затихал под покровом ночи, они устраивались на диване. Мужчина, укрывшись пледом, смеялся над тем, как собака пыталась поймать свои собственные тени, пугаясь их и одновременно стремясь к ним. Этот простой момент, когда она, подскакивая, шлепала лапами по полу, напоминал ему о том, что жизнь полна чудес, даже в самых обыденных вещах. Иногда она ныряла в стул, как будто искала укрытие от невидимого врага, и в этот миг он не мог сдержать смех, который раздавался в пустом доме, как долгожданный эхо. Собака приносила в его жизнь не только радость, но и легкость. Каждый раз, когда они выходили на прогулку, мужчина ощущал, как одиночество уходит, уступая место тому светлому ощущению, что он не одинок. В парке среди зелени и свежих запахов он знакомился с другими владельцами собак, обменивался историями и смехом. Каждый новый друг, каждая новая встреча становились маленькими победами над его прежней изоляцией. Он не просто гулял с собакой, он открывал для себя мир, к которому раньше не имел доступа. Но даже в эти моменты радости в его сердце иногда проскальзывали тени беспокойства. Мужчина задумывался о том, как быстро все это может измениться, как хрупки их отношения, как может быть легко потерять то, что стало для него жизненной необходимостью. В такие минуты он смотрел на собаку, которая, уютно устроившись рядом, вздыхала с довольным выражением на мордочке и понимал, что в ее глазах скрыт целый космос любви и преданности, который он никогда не хотел бы потерять. С каждым днем он все больше осознавал, что это счастье – результат не случайности, а удивительной связи, которая могла стать основой новой жизни. И в тот момент, когда они вместе наблюдали, как звезды загораются на ночном небе, мужчина чувствовал, что, несмотря на все страхи, впереди их ждут только новые радости
и удивительные открытия. Каждое утро с собачкой обретало особое значение, но именно первая прогулка оставила в его душе неизгладимый след. Мужчина с натянутым поводком в руке вышел на улицу, и мир вокруг него расцвел новыми красками. Теплый солнечный свет мягко освещал тропинки, а в воздухе витал сладковатый запах цветущих деревьев. Собака, словно неведомый исследователь, вела его за собой, носом скользя по земле, будто изучая каждый уголок. Каждый шаг становился открытием. Он замечал, как мимо пробегают дети, смеясь и играя, как соседи приветствуют друг друга, раздаваясь смехом и добрыми словами. Впервые за долгие годы он чувствовал себя частью этой маленькой, но такой живой общности. Собака, полная энергии и беззаботности, тянула его вперед, и он не мог сдержать улыбку, глядя на ее виляющий хвост и блестящие глаза. В этот момент одиночество, что так долго сковывало его, словно растаяло, уступив место приятному волнению. Они проходили мимо лавочки, где старики играли в шахматы, и он вспомнил, как сам когда-то увлекался этой игрой, но потом забросил ее. Теперь с собачкой рядом его мысли заполнились надеждой, что жизнь может вновь стать интересной и насыщенной. Каждый новый шаг напоминал ему о простых радостях, о том, как приятно просто гулять под солнцем, наслаждаясь свежим воздухом. Он заметил, как собака останавливается у каждого кустика, чтобы обнюхать его, и, глядя на ее любопытство, он понимал: жизнь полна простых, но важных моментов, которые стоит ценить. Когда они вернулись домой, мужчина уже не чувствовал себя одиноким. В его сердце зародилась искра, которая обещала новые встречи и знакомства. Перемены, казалось, только начинались, и он с нетерпением ждал, что принесет следующий день. Первые недели, полные радости и открытий, постепенно сменялись новыми заботами, и мужчина начал осознавать, что уход за собакой – это не только радость, но и ответственность. Каждый день приносил свои сложности. Сначала он столкнулся с непривычной для себя задачей – выгуливать собаку в дождь. Небо затянулось серыми тучами, и струи дождя срывались с облаков, превращая улицы в лужи. Мужчина, с неохотой натянув на себя непромокаемую куртку, вышел на улицу, а собака, весело скача, радостно бежала вперед, словно не замечая непогоды. Постепенно, сквозь холодные капли, он осознал, что именно в такие моменты они становились ближе друг к другу, преодолевая трудности вместе. Однако с каждым новым днем увеличивался список забот. Ветви деревьев угрожали зацепить его, когда собака, увлеченная исследованием окружающего мира, тянула его за собой. Вскоре он обнаружил, что его квартира наполняется шерстью, а привычные вещи, как книги и обувь, оказались под угрозой. Он смеялся, представив, как у него дома появляется маленький пушистый ураган, но внутреннее беспокойство нарастало. Уборка становилась настоящим испытанием, и ему иногда казалось, что он не успевает за ее натиском. Вдобавок к этому собака начала проявлять характер. Ей не нравились некоторые команды. И несмотря на его усилия, он часто оказывался в ситуации, когда она игнорировала его указания, упрямо продолжая делать то, что считала нужным. В такие моменты фрустрейшн вспыхивала в его груди, но он быстро осознавал, что это часть их совместной жизни. Он понимал, что ему нужно проявить терпение и найти общий язык, но как же это было сложно. С каждым новым вызовом он ощущал, как его собственная жизнь наполняется смыслом, но иногда мечтал о спокойствии старых, беззаботных дней. Несмотря на трудности, что сыпались, как осенний дождь, он не мог бросить свою собаку. Их связь становилась крепче, и в этих испытаниях он находил новые способы понять ее, уважать ее потребности и, в свою очередь, принимать свою роль заботливого хозяина. Каждый вечер, когда они возвращались с прогулки, он чувствовал, что каждое испытание закаляет их отношения. Он готовился к следующему дню, к новым испытаниям, и в его сердце зарождалась уверенность. Несмотря на все сложности, они справятся вместе. Время шло, и жизнь мужчины с собакой продолжала наполняться новыми переживаниями. Каждый вечер, когда он возвращался домой,
Усталый от забот и мелких невзгод, собака становилась его неизменным источником утешения. Она встречала его у двери с радостным вилянием хвоста, и вся ее энергия словно напоминала, что в этом мире есть место радости даже в самые трудные моменты. Мужчина часто замечал, как, глядя на нее, его собственные тревоги растворялись, словно туман под солнечными лучами. Однажды, после особенно тяжелого дня на работе, когда его мысли были полны разочарований и усталости, он сел на диван, а собака, почувствовав его состояние, тихо устроилась рядом, положив голову ему на колени. В этот момент он ощутил, как ее тепло, ее нежность наполняют комнату уютом. Она не требовала ничего, просто была рядом, и это было именно то, что ему нужно. Он гладил ее мягкую шерсть, и в его сердце зарождалось чувство благодарности за то, что у него теперь есть такой верный друг. Они сидели так долго, погруженные в молчание, и мужчина вспоминал, как раньше, возвращаясь домой, он чувствовал только пустоту. Теперь же в его жизни появился кто-то, кто мог разделить с ним не только радости, но и печали. Собака успокаивала его, словно зная, что иногда для поддержки не нужны слова. Она дарила ему возможность расслабиться и забыть о повседневных заботах. Ведь даже в самые серые дни они вместе находили радость в простых вещах. В прогулках по парку, игре с мячом или просто в том, чтобы наслаждаться тишиной и присутствием друг друга. В такие моменты он осознавал, что их связь стала чем-то гораздо большим, чем просто дружбой. Это была настоящая поддержка, та, что могла помочь преодолеть любые трудности. Он чувствовал, как с каждым днем в его сердце нарастает уверенность, что вместе они смогут справиться с любыми испытаниями, которые жизнь может бросить им на пути. Но впереди его ожидали новые вызовы, и собака была готова сопроводить его в этом непростом пути. С каждым днем их связь становилась все крепче, и с ней неизбежно менялось и окружение. Соседи стали чаще заглядывать к нему в гости, зацепившись за радостный виляющий хвост его собаки. На лестнице, где раньше царила тишина, теперь слышались возгласы: «Как ее зовут?» и «Какой она милый?» И это было лишь началом. Мужчина стал замечать, как соседи, ранее почти незнакомые, начали обмениваться улыбками и приветствиями. Собаки – это не просто домашние животные. Они служили связующим звеном между людьми, и его собака с ее добрым нравом и веселым характером стала настоящим магнитом для общения. На утренних прогулках в парке мужчина встречал других владельцев собак. Они обменивались советами по уходу, делились историями о шалостях своих питомцев, а порой просто смеялись над тем, как их четвероногие друзья устраивали настоящие представления, гоняясь за мячами и кружась в воздухе в поисках своей собственной радости. Он даже завел несколько новых дружеских отношений, общаясь с мужчинами и женщинами, которые раньше просто проходили мимо. Теперь в их глазах он стал не просто соседом, а человеком с интересной жизнью и верным другом – собакой. Соседи начали приглашать его на вечеринки и встречи, где обсуждали не только новости, но и переживания, делясь радостями и заботами. Вечером, сидя на лавочке во дворе, он чувствовал, как собака, уютно устроившись рядом, становится не просто спутником, а важным участником их маленькой социальной жизни. Она была как мостик между одиночеством и дружбой, и каждый раз, когда кто-то подходил, чтобы погладить ее, он ощущал, как в его сердце разрастается тепло. Однако не все изменения были такими радужными. Появились и те, кто не одобрял его дружбу с собакой, считая, что она отвлекает его от нормальной жизни. Мужчина задавался вопросом, каково было бы жить без этой радости, и понимал, что его собака – это не просто животное, а его компаньон, который помог ему раскрыть новые горизонты общения и понимания. В конце концов, он все больше осознавал, что с каждым новым днем его мир становился ярче, а жизнь насыщеннее. Итак, шаг за шагом он подходил к новым вызовам, которые готовила ему судьба, зная, что рядом с ним всегда будет верный друг. Светлые дни, полные новых знакомств и нежных моментов, постепенно сменились тревожными тенями. Мужчина заметил, что собака стала менее активной.
Ее радостные прыжки и игривый лай сменились на вялость и тихое лежание у его ног. Однажды, вернувшись с работы, он увидел, как она, не поднимая головы, лишь скромно взглянула на него, когда он позвал ее к себе. Это мгновение стало для него тревожным сигналом. Он пришел в ветеринарную клинику, где, усаживаясь в ожидании, чувствовал, как в груди разрастается нечто тяжелое и холодное. Врач не спеша произнес несколько слов о болезни, и каждая из них резала слух, как острое лезвие. Никакие ободряющие слова не могли успокоить его. Мужчина понимал, что жизнь, которую они построили вместе, была под угрозой. Каждый вечер, возвращаясь домой, он искал ее взгляд, ее тепло, но вместо этого находил лишь безмолвие. Он начинал пересчитывать каждую минуту, каждый миг, когда она не могла подняться, не могла встретить его с радостным взглядом. Он пытался создать для нее уют, наполнив дом любимыми игрушками, но все это казалось бесполезным против невидимого врага. Каждый раз, когда он обнимал ее, его сердце сжималось от страха, что это может быть последняя возможность сделать это. В его мыслях роились образы счастливых дней, когда они вместе гуляли по парку, когда ее хвост весело вилял, а глаза сверкали от счастья. Он вспомнил, как однажды, стоя под дождем, они вместе пытались укрыться от непогоды, и тогда он, смеясь, пообещал ей не оставлять ее одну. Теперь, когда болезнь обострилась, он чувствовал, что не может выполнить это обещание. Мужчина начал проводить бессонные ночи, сидя рядом с ее лежанкой, прислушиваясь к каждому ее вздоху. Он чувствовал, как время, казалось бы, замедляется, и каждая секунда тянется, как вечность. Его мысли бесконечно возвращались к тому, что он готов был отдать все, лишь бы увидеть ее вновь радостной и игривой. Он исследовал все возможные варианты лечения, готов был делать все, что угодно, чтобы вернуть ее к жизни. Но в его сердце нарастала неуверенность. А что, если он не сможет это сделать? Каждый шаг к выздоровлению казался все более трудным, и он понимал, что впереди их ждет новая битва. Битва за жизнь, в которой он не мог позволить себе проиграть. Каждый вечер, возвращаясь из ветеринарной клиники, мужчина погружался в мрак своих мыслей. Он старался не думать о том, что может потерять собаку, но это тревожное чувство не оставляло его. Он чувствовал, как его сердце наполняется безнадежностью, когда смотрел на ее вялое тело, которое когда-то было полным энергии и радости. Время, которое они провели вместе, казалось, стало слишком коротким, и он не знал, как справиться с этой реальностью. Однажды в поисках утешения он зашел в аптеку и купил все необходимые лекарства, которые могли помочь. Он изучал интернет-ресурсы, просматривая бесчисленные форумы и статьи о лечении болезней собак. И каждый раз, когда находил что-то обнадеживающее, его надежда поднималась, а вместе с ней и страх разочарования. Каждую ночь он укрывал ее теплым одеялом, сам не спал, прислушиваясь к ее дыханию и надеясь, что это поможет ей чувствовать себя лучше. Он готов был остаться без сна, лишь бы она не чувствовала себя одинокой. И каждая минута, проведенная рядом, стала актом любви и преданности. Мужчина даже начал готовить ей специальную еду, наполняя миску ароматом куриного бульона, который когда-то вызывал у нее радостное волнение. Но, несмотря на его старания, собака все еще выглядела слабой, и в его душе росло чувство, что время уходит. Он продолжал искать новые способы помочь ей. Записывался на курсы по уходу за животными, общался с ветеринарами, задавая им вопросы, на которые, казалось, не было однозначных ответов. Каждый раз, когда они выходили на прогулку, несмотря на ее вялость, он чувствовал, как ее присутствие наполняло его жизнь смыслом. И в эти моменты он не мог не мечтать о том, как они снова будут бегать по парку, наслаждаясь каждым мгновением вместе, но пока это оставалось лишь мечтой. Вскоре он понял, что впереди их ждет еще более сложное испытание, решение, которое ему придется принять, и которое определит их совместное будущее. Каждое утро, когда он просыпался, взгляд его сразу искал ее, и в тот момент, когда он слышал ее тихое сопение, наполняющее комнату, в сердце его разгоралось тепло. Она стала для него не просто собакой, она стала его семьей. Он заметил, как изменилось его восприятие обыденных вещей. Завтрак,
который когда-то казался рутинным, теперь напоминал о совместных вечерах, когда она жадно ждала угощения, забавляясь каждым кусочком. Мужчина часто ловил себя на мысли, что даже в самых простых моментах, таких как прогулка по парку или вечер у телевизора, он искренне чувствует себя счастливым. Каждый раз, когда они выходили на улицу, ее радостный лай звучал как мелодия, наполняющая его душу. Он замечал, как люди, проходящие мимо, улыбались, глядя на них, и это добавляло уверенности в его сердце. Вечерами, когда они сидели на диване, он ласково гладил ее по голове, и она уютно устроилась рядом, словно зная, что именно в этот момент они оба нашли свое место в этом мире. Она стала его спутником, его защитницей и лучшей подругой, с которой он делился всеми радостями и печалями. Мужчина вспомнил, как однажды, работая над проектом, устал и разочаровался, но ее теплый взгляд и легкое прикосновение лапы к его руке словно говорили: «Я рядом, все будет хорошо». И он понял, что, несмотря на все трудности, они были командой, способной преодолеть любые преграды. С каждым днем он осознавал, что их связь крепнет, как стальные нити, сплетаясь в единое целое. Она заполнила пустоту его жизни, которую он раньше не замечал. В его доме больше не было одиночества, а вместе с радостью пришло чувство ответственности. Он стремился заботиться о ней, делая все возможное, чтобы она была счастлива и здорова. Но в тот момент, когда он осознавал, как сильно они привязаны друг к другу, в его сердце возникал страх, что, возможно, не все будет так просто, как ему хотелось бы. Впереди маячила новая проблема, и он, готовясь к ней, не мог избавиться от тревоги, что эта прочная связь может быть под угрозой. Каждое утро, просыпаясь, мужчина все чаще задумывался о том, что делать дальше. Его собака, его верный друг, была уже не просто питомцем, она стала частью его жизни, его души, но здоровье ее вызывало все больше тревог. Каждый раз, когда он смотрел на ее усталые глаза, в нем росло чувство безысходности. Он знал, что должен принять решение, и это ужасало его. Вечером, сидя на диване, он снова и снова прокручивал в голове возможные варианты. Ветеринар говорил о сложной операции, о рисках и вероятностях, и каждая цифра звучала как приговор. С одной стороны, он хотел сделать все возможное, чтобы спасти ее, но с другой, он понимал, что его возможности ограничены, а финансовое положение не позволяло делать необдуманные шаги. Он вспоминал, как много радости она принесла в его жизнь, и как каждый ее лай наполнял дом теплом. Он мечтал о будущем, полном совместных приключений, как когда-то, когда она резво носилась по парку, а он смущенно улыбался, глядя на ее счастье. Но сейчас, когда приходила пора принимать решение, его охватывала паника. Если операция не поможет, что тогда? Он не мог представить, как будет жить без нее. Мужчина встал и подошел к окну, глядя на дождь, который стекал по стеклу, как слезы на его щеках. Остаться с ней и бороться или отпустить, чтобы она не страдала. Он понимал, что его любовь к ней несет не только счастье, но и груз ответственности. В его сердце зарождалось желание сделать все возможное, но разум подсказывал, что иногда любовь может быть и в прощении. В этот момент он ощутил, как влага на его ресницах смешивается с дождем за окном. Это был трудный выбор, и каждая мысль о будущем разрывала его на части. Он знал, что впереди их ждет еще более тяжелое испытание, решение, которое изменит все. В ту пору, когда мужчина и его собака стали неразлучны, жизнь начала постепенно наполняться новыми красками. Каждый день, когда он поднимал глаза к ее искреннему взгляду, в сердце загоралась искра надежды. Утренние прогулки по свежему воздуху стали их ритуалом, где, смешиваясь с запахами цветов и свежескошенной травы, витала легкая радость. Он заметил, как ее радостный лай, отголоски счастья отгоняли тени его внутренней тревоги. Каждое утро они открывали новый мир, мир, где одиночество больше не имело власти. Постепенно мужчина начал замечать, как его жизнь восстанавливается. Он стал чаще встречаться с соседями, которые, проходя мимо, останавливались, чтобы погладить его собаку
и обменяться добрыми словами. Эти моменты сближали его с людьми, с которыми он раньше мог и не поздороваться. От них исходила теплая энергия, и его дом наполнился жизнью, которую он так долго искал. Вечерами, когда они уютно устроились вдвоем на диване, он чувствовал, как ее тепло сглаживает острые углы его переживаний. Каждое прикосновение, каждая неустанная забота о ней придавали ему сил. Но в глубине души все еще оставалась тень сомнения. Он боялся, что их счастье может быть ненадежным, что эта идиллия может быть сломлена в один миг. И когда он смотрел в ее глаза, полные доверия и любви, его сердце сжималось от мысли о том, что может потерять все, что приобрел. Ему было страшно, но он понимал, что именно она помогла ему поверить в себя. С каждым новым днем он все больше понимал, что эта связь, эта любовь не просто заполнили пустоту в его жизни, но и стали ее смыслом. На горизонте вновь появлялась трудность, необходимость принятия решения о ее здоровье. Он знал, что впереди их ждет непростой путь, но теперь он не был одинок. Вместе они могли преодолеть многое, и, несмотря на страхи, он чувствовал, что их связь только укрепляется. Время, проведенное вместе, стало для него источником вдохновения и мужества, и он уже готовился к следующему шагу, который определит их совместное будущее. Время шло, и каждый миг, проведенный вместе, все больше укреплял связь между мужчиной и его собакой. Он заметил, как его жизнь наполняется новыми радостями, о которых раньше он даже не мечтал. Каждое утро, когда они вместе выходили на улицу, его сердце наполнялось светом. Солнечные лучи пробивались сквозь листву деревьев, освещая их путь, а свежий воздух был напоен ароматом цветов и утренней росы. Он стал чаще улыбаться, даже когда встречал соседей, которые, проходя мимо, останавливались, чтобы погладить его собаку. Эти короткие разговоры, полные доброты и тепла, стали его новым ритуалом, который растапливал лед одиночества. Вечерами они уютно устраивались на диване, и он чувствовал, как собака, уютно свернувшись рядом, своим теплом укрывает его от всех тревог. Каждый ее вздох, каждое движение напоминали ему, что жизнь все-таки может быть наполнена смыслом и радостью. Он начинал понимать, что собака не только наполнила его дом, но и его сердце. Она стала его компаньоном в поисках счастья, и он больше не боялся делиться с ней своими переживаниями. Вместе они открывали новые горизонты, в которых тени прошлого постепенно рассеивались. Но в глубине души все еще оставалась маленькая тревога. Он не мог избавиться от мысли о том, что у них впереди могут быть трудности. Решение о здоровье собаки все еще мучило его, и эта тень сомнения не покидала его. Каждый раз, когда он смотрел в ее доверчивые глаза, в сердце возникало беспокойство о будущем. Однако, несмотря на страхи, он понимал, что их связь была крепче любых испытаний. С каждым днем он все больше осознавал, что эта любовь, возникшая из одиночества, стала его опорой и источником вдохновения. Он был готов к новым вызовам, потому что теперь знал, неважно, что ждет впереди, они вместе. И это уже многое значит. Вечера стали особенно трогательными. Мужчина, уютно устроившись на диване, смотрел на свою собаку, которая, свернувшись калачиком, мирно посапывала. Каждый ее вдох напоминал ему о том, как много они пережили вместе. Он стал замечать, что забота о ней наполнила его жизнь новым смыслом. Уход за собакой стал не просто обязанностью, а настоящим искусством любви. Каждый раз, когда он готовил ей еду, тщательно выбирая лучшие продукты, в его сердце разгоралась искра гордости. Он понимал, что каждый кусочек, который он отдает ей, это не просто корм, а символ его привязанности. Собака, в свою очередь, отвечала ему безграничной преданностью. Каждый раз, когда он возвращался домой, ее радостный лай наполнял квартиру светом и теплом. Она не просто встречала его, но и как будто говорила: «Я жду тебя. Я здесь ради тебя». Эти мгновения стали для него настоящим уроком любви. Он научился радоваться простым вещам. Прогулкам по парку, где они вместе ловили солнечные лучи, и моментом, когда она с восторгом прыгала за мячом, оставляя все заботы позади. С каждым днем он начал понимать, что любовь
это не только чувства, но и ежедневные заботы, мелкие радости и поддержка в трудные времена. Он стал более внимательным к ее потребностям, замечая, когда ей нужно больше внимания или когда она грустит. В такие моменты он брал ее на колени, гладил по голове и шептал нежные слова, которые, казалось, растворяли все тревоги. Постепенно его страхи начали рассеиваться. Мужчина понимал, что настоящая любовь – это готовность быть рядом, несмотря на любые обстоятельства. Каждый день, проведенный с собакой, становился для него уроком о том, как важно заботиться о тех, кого мы любим, и как эта забота возвращается к нам в многократном размере. В его сердце зарождалась надежда, что впереди их ждет еще больше радостных моментов и открытий, и он был готов к новым вызовам. Но впереди их ожидала трудность, которая проверит их связь на прочность. Мужчина сидел на старом диване, его руки обнимали собаку, которая уже не могла встать. В комнате царила тишина, нарушаемая лишь тихим дыханием любимца. Сердце мужчины сжималось от боли, когда он осознавал, что пришло время прощания. Взгляд его собаки был полон доверия и любви, и именно это придавало ему сил. Он вспомнил все их совместные моменты, прогулки по парку, когда она весело скакала за мячом, вечерние посиделки, когда они уютно устроились на диване, и долгие разговоры, в которых собака всегда была терпеливым слушателем. Каждый вздох, каждый взгляд напоминали ему, что эта любовь была настоящей, искренней и бесконечной. Он почувствовал, что в этот момент, несмотря на горечь расставания, они были ближе друг к другу, чем когда-либо. Мужчина нежно гладил ее по голове, вспоминая, как однажды она пришла в его жизнь, словно луч света в темном коридоре одиночества. Собака, словно понимая, что происходит, тихо посмотрела ему в глаза, и мужчина понял, что слова здесь лишние. Они были неразрывно связаны, и эта связь останется с ним навсегда. Он прижал ее к себе, впитывая каждый момент, каждую секунду, словно боялся забыть, как это любить и быть любимым. Внутри него боролись эмоции, слезы подступали к глазам, но он старался сдержаться, не желая показывать ей свою слабость. «Ты всегда будешь со мной», — шептал он, и в его голосе звучала искренность, которая отражала всю глубину их отношений. Он чувствовал, как в сердце его нарастает тепло, когда вспоминал о том, как эта собака подарила ему надежду, помогла справиться с одиночеством и научила любить. В этот последний миг он осознал, что хотя бы однажды испытать такую любовь – это уже огромное счастье. Когда пришло время, он положил собаку на колени и закрыл глаза, словно надеясь замедлить этот момент. Он знал, что впереди его ждет новая жизнь. Жизнь, в которой его собака навсегда останется в памяти, как символ любви и преданности. В этот момент сердце его наполнилось светом, который, несмотря на предстоящую утрату, давал ему надежду на будущее. Мужчина медленно приходил в себя после того, как отпустил свою любимицу. В сердце его не осталось места для одиночества, ведь память о собаке заполнила каждый уголок его души. Он сидел в пустой комнате, где привычно звучал ее радостный лай, а теперь царила лишь тишина. Но с каждой минутой, проведенной в раздумьях, он осознавал, что она оставила в его жизни нечто большее, чем просто воспоминания. В его доме, наполненном ароматами простых вещей, свежесваренного кофе и старых книг, где каждое утро начиналось с ее веселого взгляда, теперь звучал другой мотив. Это был мотив любви, одушевленной заботы и уроков, которые она ему подарила. Мужчина часто вспоминал, как они гуляли под ярким солнцем, и как мелодия ее шагов сливалась с ритмом его сердца. Каждый момент, проведенный с ней, стал для него источником вдохновения и надежды. Он начал понимать, что любовь – это не только момент счастья, но и забота о том, кто рядом. Теперь, когда ее не было, он чувствовал, как эта любовь продолжает жить в нем, как свет, который он сможет передать другим. Он стал чаще общаться с соседями, заводить новые знакомства, словно ее дух живет в каждом его взаимодействии. Он взял на себя ответственность заботиться о других животных в приюте, ведь знал, как важно дать шанс на новую жизнь тем, кто так же, как и она, ждал любви. Мужчина осознал, что собака, даже уйдя, осталась в его сердце навсегда,
как символ надежды и преданности. Каждый вечер, глядя на звезды, он шептал ей слова благодарности, понимая, что новая жизнь только начинается.